Друзі, усім привіт! Ну що ж, Завершився матч в українській прем'єр-лізі у Львові на арені Львів, Донецький, Шахтар Ардитурана у себе номінально вдома. Да? Команда приймає Зори Луганськ Віктора Скрипніка 1-0. Шахтар Донецьк перемагає гол. Ісаке на 87-й хвилині приніс. Донецкому Шахтеру перемогу. Дебютный гол Исаки. Давайте просто по порядку. Шахтер Донецк, Арда Туран, головный тренер команды. 4-1, 4-1. Стартовая 12-ка команды Донецка. Дмитрий Ризник в воротах. Пара центральных захистников. Макола Матвиенко, Валерий Бондарь, Йохим Конопля. ирак Азаров по флангах. Дмитрий Криский в опорной пивзахистниках. Артем Бондаренко, Олег Чирецко. Атаковальные пивзахистники. Педериня один пидринье, інше пидринье по флангах, то так у Анелия с нападицей старта в 12-комдонецкого штая. Зарелоганск Виктор Скрипник главный тренер команды 4-1-2-1-2, то есть такая дружеская волна старта в 12-комдонецком в воротах. Далее Андерсон Джордан Яныч, пара центральных защитников Антухжуниния по флангах Башич, опорный півзахисник, Папара Саленко пев защитник Анджушич Як ложная девятка, то есть, так и знаете, был Ромба в центре поля у Зари Луганск, ну и Будківський то слесарь, как два чистых форварда у Луганской Зари. Теперь, друзья, про сам матч давайте, друзья, говорить. Друзья, супер матч, знаете, хоть и гол один забытый на 87 й хвилне, но какие же неймовірний матч команда с Донецкой и команда с Луганской показали. Хороший футбол, да, Шахтар больше команда володила чем Шахтар было больше моментов, там Артема Бондаренко пара непоганных было ударов. А Луганская заря Виктора Скрипникова, ну она не просто отбывалась, а заря и прессинг непоганный включал, и удавалось ей Шахтар запрессинговать, и удавалось такую историю, это свои супер моменты, У этом был выход 1 на 1 на 28, я говорю, не Дмитро Ризник. Врятував Донецький Шахтар, тут у Зори Луганской и були были хорошие контратаки. И в принципе, как я и на видео, э, до Шахтаря, ну ж точно, тут некую легкую прогулянки, да. И в помине бы не было бы, потому что Зоря Луганск прекрасная команда, физически дуже сильная команда Виктора Скрипника, подготовилась до цього матча. И в Зори были хорошие моменты. Да, у Шахтаря было больше, Шахтар Донецк, больше команда с Донецка атакувала у Шахтаря было больше моментов. Там, знаете, там у Дмитра Крискива был супер удар на останній хвилині перша тайма, і там просто какое-то героическое взгляд спасение зробив вратар Луганской Зариса Путин, и справді врятував свою команду, витяг удар с дев'ятки. А вот тут первый тайм был такой, да, Шахтер Донецк больше команда, был мячем, но, снова таки, перевага там была не такая а прям тотальна. Вот, забыла перевага за владением а и Шахтера. Ну, я бы не сказал бы, чтобы прям Скажем так, прям Тотально она была Да, что Штаря было больше ударов Моментов, команда с Донецка Больше створила а Луганская зря молодцы, они дуже здорово Контратаковали, и я вам, друзья, хочу сказать Еще в Луганской Зари были очень непогані моменты Очень непогані моменты Марлон Гомі, Шисакі, Игорь Назарина Ферейра та С новачки, вот у Штаря, бачимо исаки Ферейра, Маэрелес, это новые нов, нов, подписания, что бразильцы. Друзья, у Зори Оливейра, Маткевич, да, у Зори. Вот такие замены выйдут у Луганской у Так, другой тайм, еще, казати, знаєте знаете про, про другу 45 хвилинку, но, в принципе, глобально такое, что тут ничего не изменится. Глобально и у другому тайме ситуации не поменялась. Да, Шахтар хотела из Донецка выиграть. Но Бешкирский Динамо втратила очки против Александрии. И у Шахтаря был просто золотой шанс этот отрыв скоротить. Золотейший шанс. Доречь статистика, друзья, хорошего тайма. Хочу продиктовать 5-5 по ударах. Володиня 59 на 41. Правого Шахтаря 5-5 по ударах. 3-2 за ударами в площадку провагу Луганской Зари. Другой тайм, чтобы вы владение 53 на 47, провал будет у Луганской Зари, на секундочку, да? Но, что было больше, чем в другом тайме, чем в Зари? Там в Артема Бондаренко были супер моменты, и взгляд, еще, казаться, статистику, у другого тайма, то у Шахтаря будет 7 ударов в поворотах, у Зари 2. И из ударов в площину команда с Донецка, команда с Луганска превзойдет 3-2. И за кутовым 3-1 перевага до Шахтаря будет. То в принципе плюс минус можно цей матч на 20 Но у Шахтаря все-таки была перевага. Все-таки команда с Донецка більше момент створила. А Заря Луганск против него показала конкурентно футбол против вице-чемпиона Украины. Просто на секундочку. Да, вот просто на секундочку. И... Шахтер прекрасная команда. Да, Георгий Судаков команду покинул. Да, команду покинул Кевин. Это два лидера в Шахтаре, футболисты, которые могли сделать разницу на футбольном поле. В основном, еще в Штаре, Грана игра на ИД. А Кевин да, Георгий Судаков могли там сделать разницу на футбольном поле. Да, это великие втраты для Донецкого Шахтаря. Плюс есть травмы, там Куан -Элиас. Прошу прощения, друзья, на Куан А... Футболист Шахтера. Алисон, да, Алисон, Алисон травмовался до грудня месяца. Ну, такая, знаете, важка травма, ты бишь. Втрата для Штера велика, ты бишь Алисон, как он там из Бешикташа играл, пометает и там с Ильвесом. Потрясающий техничный бразилец, и для Штера это велика втрата. Но когда ты таки дотыснул, Шахтар тиснув в последние хвилин 10 Шахтар просто пошел атаковать и забивать. Ну, Путрину было Шахтера перемагать. Тем более, да команда с Киева очки-то втратила. И это прекрасно разумели футболисты Донецкого Шахтера. Это прекрасно все понимали. Ну и 8, друзья, 87 хвилина матч Исаки, передача на ворона. Друзья, прошу прощения, это Мэй Релис. Бразилец, видает Исаки, Исаки бьет поворот, так и гол. Самисеньку дальнюю девятку потил Исаки, что за мяч, что за гол, вид молодого бразильца. 1-0, два таланта юных, да, два новых бразильца Шахтаря, зробил этот гол. 1-0, Шахтар все-таки дотыскает за Луганск. Все-таки команда с Донецка обигрывает команду с Луганска. 1-0. Исаки герой. Исаки стоит героем Донецкого в Международный матче против Ливского Руха, там в Лизе конференции. Мы этого молодого бразильца побачим в стартовом складе. Че пени? Техничный такой хороший бразилец, думаю, что именно будет хорошая замена. Вот, вот увидите, друзья. Ну вот увидите. Приходят новые герои, как говорится. И вот один из таких новых героев это Исаки. Мне кажется, что у этого хлопца майбутни, ему в Майбутне. может быть, в каком-то топ-клубе, он, и в Майбудне ему, да, окажется, да, кажется. там Чопини в английской премьер-лиге. Вот Чопини. Ну просто чем пени, скажите мне. Чем пени? Потрясающий футболист. И приносит Донецкому Шахтарю на неимоверно еще брать момент в сумме, напевно, по делу, Шахтар промогая, хоть и зря заря Луганска, думаю, на гол команда с Луганска наиграла. Другое дело, что и Шахтар награв, напевно, на больше одного мяча. что было дуже бы от хороших моментов. Ну, в будь выпадку Шахтар Донецк промогая и... Напомню, как раз это самая такая минимальная она тут по делу. Алла Заре Луганск, в належна належная команда с Луганска, да, она проиграла, но как она проиграла? Она не 0-5 проиграла, она проиграла всего лишь 0-1 и пропустила на остальных хвилинах. И при этом я показала хороший атакувальный футбол. Говорили, Заря, это не та команда, которая там будет отбиваться, Заря хочет играть в доминирующий футбол, зря хочет такой же мячом владеть, доминировать, прессингом давить на соперника. Помните, это матч с Кривбасом, это физически, как зря Кривбас. Напомню, по физическим кондициям это наикраще пока матч. Там атака на атаку, там дуже матч. Колы Кривбас 3-2 зря убегав. Такой матч сегодня такой же, в плюс-минус. Такой атака на атаку. Да, Шахтар больше ближайшем Ну, а Заря такой моменты мало. Там у Слесара был выход при счете 0-0 за да. Физически мне сегодня понравился матч. Шахтар Донецк заходит на другу позицию. Тепер Шахтар Донецьк зрівнюється з київським Динамо, по 14 очок має Динамо Київ Шахтар Донецьк і Колос, Ковалівка. три команди зараз мають по 14 очок, але київський Динамо лідер, тому що по різниці у київського Динамо вона тут, очевидно, що поки що найкраще. Плюс 11, у Шахтаря плюс 6 у Колоса плюс 5. Заря 10, Заря 7 очков залишається. Ну, Заря, якщо так буде, повірте мені, якщо Заря. продолжит так играть. Борьба за четверка точно. За четвертое место, за четверку лучших команд Украины. Луганская команда 100% поборется. Хорошая игра. И мне кажется, что Заря претендент на Европу, на Еврокубки, на Лигу конференций. Я уважаю Зарю претендентами. Дай бог, да. Очень хороший, конкурентный чемпионат в этом сезоне. И за чемпионство, и за зону вылета, и за Еврокубок, за Лигу Конференции. Вот. Шахтеры Донецкой и Луганской серии доброты. Вам доброты, друзья, бережите себя, будьте счастливы. Всем до побачення. Всем пока. Хорошие команды сегодня играли. Всем пока.